Валентин, поздравляю вас с победой. Все как в премьер-лиге. Короткий комментарий по игре, потом вопросы. Игра сегодня была драматичная. Что можете сказать? Две ровных команды, можно так сказать. <клес> Достойные друг друга. Но хочу заметить, что в этой игре мы играли лучше и заслуживали на этот момент. Не забили достаточно момента в первом тайме, во втором пропустили. Ну, я считаю, это воротника мяч, потому как с километра не он не должен был его пропустить. Ну, коль так произошло, руки не опустили, забили один, доказали, что у команды есть характер и второй. Я доволен результатом и игрой тоже доволен, будем так говорить. Контроль мяча, все было, все было хорошо. Ребята молодцы, еще целый чемпионат впереди, но по сегодняшнему дню вот так. Да, то есть можно сказать, что победа это результат не только игровых действий, но и характерных. Ну, вы заметили, что как бы оставалось 15 минут всего лишь, да? Сравняли счет. И начали соперника накрывать, не давать ему так да, сказать. Да, соперник спрятать. поплыл Понимаете? вообще. то есть, ну, значит, есть, сделали ряд замен. Слава Богу, ребята вошли э, хорошо в игру. Воронкин забил второй гол. Это уже, значит, о чем-то. Швыдки забил спиной. То есть, две замены, два гола, как бы. Ну, тоже это результат. Да. Значит, правильно движемся. Да, ну и по традиции Сушу, какие оценки поставили. Опять же, было как обычно меньше криков, чем обычно между вашими командами. Наоборот, на удивление спокойно, но тем не менее во втором тайме были там выкрики я в сторону в том, что арбитра. Я вообще по жизни человек равновешенный. Не, не с вашей стороны, со стороны футболистов. Ну, ну, они кричали, это их проблема. Я целую игру сидел молча. Ну, в конце взорвался, когда мы 2-1 забили. Ну, это эмоция. Я всей команде соперника пожал руку, потому как это футболисты, это бойцы. Ну а кому не пожал, это пусть со мной останется. Не, а оценки арбитрам какие поставили? Оценки арбитрам я не буду изменять как бы вторую игру подряд, я всем поставлю четверки. Потому как бы были шероховатости, вы все видели, то подряд три аута, они в нашу сторону, хотя отчетливо все было видно, что это как бы немножко по-другому. Ну и такие мелочи там, может быть, не обязательно желтые получали наши ребята. Ну, это игра, вы знаете, на эмоциях, что-то нравится, что-то не нравится. В целом на исходе игры, как и в первой игре с Зарей, не повлияло. Считаю, четверки это очень хорошие оценка. Obrigado.